ли камин работать полноценным отопителем дома? Какова его реальная эффективность? В сегодняшнем видео я расскажу вам, как я исправил все ошибки камина и повысил его КПД. Спокон веков очаг в доме завораживал и согревал наши сердца. Люди наблюдали и восхищались величественной красотой огня. Инстинктивную тягу к огню у современного человека притупляют голубые экраны. Но у сильных, ценящих традиции предков, жажда огня превращается в камин. В моем доме электрическое отопление, а так как перебои с электричеством вполне возможны, мне нужен был дополнительный источник отопления, и для себя я таким выбрал камин. Многие отказываются от камина, мотивируя это тем, что он имеет малый КПД, не годится для отопления дома и работает лишь как дорогостоящий предмет интерьера. И они правы. Обычный классический камин с открытой топкой – это всего лишь дорогостоящая игрушка, 15% КПД которой не позволяет практически использовать его в качестве источника отопления. Давайте разберемся, что же такое это КПД и почему оно так важно. КПД – это коэффициент полезного действия. Ученые взяли 1 килограмм сухих дров и сожгли их в идеальных лабораторных условиях. При этом они умудрились замерить и посчитать количество полученного тепла. Получается, что если вы будете сжигать 1 килограмм дров в классическом камине, то вместо 4 киловатт-час тепла вы получите всего лишь 600 ватт-час. А это очень неэффективно по соотношению к цене дров. Но и эта эффективность 15% на практике практически недостижима. Если у вашего камина нет шибера или вы частенько забываетесь закрыть его после топки, Шибер – это такая задвижка, которая перекрывает дымоход. то хорошо прогретая дымоходная труба даже после топки работает как бешеный пылесос, вытягивая все тепло из дома. В этом и состоит основной минус всех каминов с открытой топкой горения. Ведь для того, чтобы исключить возможность задымления помещения, камин должен обладать прямой, большого сечения дымоходной трубой. Соотношение сечения дымохода к проему портала должно составлять не менее 1/10. И это легко ощутить, когда вы сидите напротив камина, то ваше лицо согревает лучистое тепло, а ваша спина мерзнет от сквозняка, который создает дымоходная труба. Вот такой вот парадокс. И что с этим поделать? И тут нам на помощь приходит дверца. Такое нехитрое устройство позволит как минимум вдвое повысить эффективность камина. Но самое главное, что дверца позволит путем регулирования поддува контролировать скорость и мощность горения. Для того, чтобы не нарушать эстетики открытого огня и не лишать себя возможности погреться лучистым теплом, дверцу желательно оборудовать огнеупорным керамостеклом. При этом оно является еще и противоударным, но проверять я это не стану, так как его стоимость достигает $300 за квадратный метр. У классического камина топка сделана из кирпича, и пока кирпич не прогреется, камин греет лишь излучение. Исправить это поможет стальная топка. Топка – это такое пространство, в котором происходит сгорание дров. Сталь – это отличный теплопроводный материал, и он сразу передает тепло от огня в помещение, еще больше повышая при этом эффективность камина. В моем варианте я изготовил топку из нержавеющей стали и вмонтировал ее в бетонный портал. Между топкой и порталом есть воздушный зазор, а на лицевой панели отверстие. Через нижнее отверстие воздух поступает, обогревается в топке и через верхнее выходит, обогревая дом. Такие стальные топки, кстати, продаются готовыми. И если вы не хотите заморачиваться с большим массивным кирпичным камином, для вас они будут лучшим решением. Лично мне огромный массивный камин был необходим. У меня каркасный дом, а самым главным минусом каркасных домов является их низкая тепловая инерция. Такой дом легко нагреть, но также легко и охладить. Забыл, например, закрыть за собой входную дверь зимой. Резкие температурные перепады в моем доме как раз и сглаживают большой массивный камин и толстые теплые бетонные полы. Ну вот, топка у нас стальная, закрытая. Как еще увеличить эффективность камина? Суть в том, что хоть мы и закрыли топку дверцей, камин все равно продолжает высасывать теплый воздух из помещения. Ведь для его горения нужен кислород, и он получает его из воздуха, поступающего через поддув в камин. Следующим этапом повышения КПД камина будет организация забора воздуха для горения с улицы. В своем варианте подачу воздуха с улицы я реализовал через зольный ящик.
Путем его выдвигания и задвигания я могу точно регулировать поток воздуха, поступающий в камеру горения. Чистить золу с улицы значительно удобнее и чище. Еще более повысить КПД позволит дополнительная подача воздуха в верхнюю зону горения. Эта подача у меня происходит тоже с улицы и регулируется она путем проворачивания вот такого клапана. Часть этого воздуха поступает в отверстие на задней стенке. Выходящий из них воздух позволяет более качественно дожигать несгоревшие газы. А вторая часть отверстий выводит воздух вдоль стекла, препятствуя его загрязнению. Дело в том, что после сгорания температура газа очень большая, и большая ее часть просто вылетает в трубу. Я решил с этим бороться и сделал в своем камине два дымохода. Первый дымоход имеет большое сечение с размерами 25 на 25 см, и он выводит газы при открытом, красивом, но малоэффективном режиме горения. Закрывая дверцу камина, я также перекрываю основной дымоход с помощью перекидного клапана, который приводит в действие вот эта цепочка. В это время газы из основного дымохода всасывает второй змеевидный дымоходный канал, который превращает мой камин в подобие грубы. Пройдя этот длинный путь по дымоходным каналам, а их в сумме 5, температура более эффективно аккумулируется в этой огромной массе кирпича и впоследствии равномерно отдается в помещение. И что же дальше? Как еще увеличить КПД камина? Этот вопрос задал себе и я. И я решил разорвать молекулярные связи воды и поджечь ее. І тут Геннадія понесло. Нет, не полностью разложить воду на водород и кислород, а лишь добиться условий частичного разложения воды с выделением угольного газа. Для этого я сделал 4-литровый бак, размещенный под камином. В него опущены медные стержни, которые передают температуру от горящих углей, заставляя воду неспешно кипеть. Пар поднимается внутрь камина и попадает в 2-метровый змеевик, который расположен в центре накала углей. Змеевик явно поднимал температуру пара до 900 градусов, который, выходя в углеродистую среду, должен был образовывать угольный газ, при сгорании которого КПД моего камина должно было подняться до баснословных 100%. Или может быть даже... Но на практике мои субъективные измерения показали, что прирост эффективности камина или равен нулю, или столь же мал, что его можно списать на погрешность. Очистить камин с этим змеевиком было адски неудобно, и мне пришлось, признав свое поражение, выбросить этот змеевик из своего камина. После возведения коробки дома, камин — это первое, что я сделал. И в течение всей стройки, а это как минимум 3 зимы, камин работал как полноценный отопитель дома. И со своими задачами он справился на отлично. В камине есть еще некоторые недоработки в плане отделки, а также нет механизма подъема дверцы. Но по функциональной части камин полностью закончен.